Всех приветствую! Сегодня поподробнее рассмотрим печки от компании Born, модель Born Air. Печка в визуале классического электрического, скажем так, столбика. Бывает модификация на 7 киловатт для парилок 6-10 кубов, и бывает модификация, как данная у нас на кадре, 9 киловатт для парилок от 8 до 14 кубических метров. Гарантию производитель на печке дает 12 месяцев в частной эксплуатации и 3 месяца в коммерческой эксплуатации. Разберем конструктив печи поближе. Печка сделана в круг из 304 нержавейки. Как внутренние элементы, так и наружные элементы корпуса. Тут у нас подключение. Наружный декоративный элемент из термоясеня. Такая вот красивая, интересная особенность. Тены у печи сделаны аналогично из 304 нержавейки. Все это нам дает, скажем так, ощущение того, что печь должна действительно долго и счастливо работать у своего покупателя. Также прошу обратить внимание, печка собрана на клепке, нет сварных швов, то есть нет мест, сразу нарушенных по перегреву металла. Соответственно, опять же, конструктивная целостность печи должна быть достаточно высокая. Крепкая, интересная, добротная печка. Что ее сразу отличает от большинства других моделей по рынку, которые в виде классических столбиков? Это конвекционный кожух. Вот наша сетка и конвекционный карман, который идет наверх. Благодаря этому такая печка будет гораздо быстрее нагревать парное помещение. По заявлению производителя, на 30% быстрее, чем похожие аналоги. Хорошее, интересное решение. По поводу камней. Электрические печки не любят большие по размеру камни, поэтому рекомендация использовать камни 5-10 сантиметров. Не используем талькохлорид и другие похожие породы, так как они пылят, и это не очень хорошо может влиять на тены. Точнее, тены не очень будут хорошо влиять на пыль от этих камней. По поводу дополнительных фишек. К данной печи предусмотрена такая опция. Вот такой парогенератор. Пароиспаритель, как его называет производитель. Выглядит он вот так. Некая емкость из, опять же, 304 нержавейки. Верхняя защита от брызг в виде вот таких лепесточков. Внутри сразу же от производителя идет кварц и гималайская соль. То есть позиционируется примерно так, что данная позиция ставится в верхнюю часть электрической печки, здесь между тенов. Так как он находится между тенами, и это металл, нагревается он достаточно быстро, соответственно, заряд в нем нагревается достаточно высоких температур, гораздо сильнее, нежели чем просто в сетке самой печи. Если мы будем подавать внутрь маленькие объемы воды, около 100-200 мл, будем получать достаточно приятный, хороший пар. Производитель нам позиционирует это как ионизированный солью классный вкусный пар. Но, по сути говоря, все мы помним, что соль действительно очень сильно и быстро съедает что сталь, что нержавейку, что чугун. На мой взгляд, такая себе идея, но производитель сказал, поэтому пользуемся. Но если клиент приходит и говорит, что он все-таки хочет побольше именно в пар, то моя рекомендация купить такую штуку и за место камней и соли положить туда вот такие вот чушечки, скажем так, из нержавеечки. Ими наполнить данную позицию, и с точки зрения пара будет все почище, поаккуратнее и подолговечнее. Данная позиция вообще по сайту производителя покупается отдельно. То есть, допустим, печка на 9 киловатт стоит 56 200, плюс данный пароиспаритель стоит 5300. Соответственно, общая их сумма покупки 60 с копейками тысяч рублей. Но у нас в базе на ноябрь 2023 года эти позиции объединены в комплект, который стоит 59 200. Соответственно, это гораздо выгоднее, чем покупать их раздельно. Плюс это сразу шаг навстречу покупателю. Соответственно, есть идеи интересные от производителя, печкой пользоваться нужно именно так. Но обратите на это внимание, так как у некоторых других компаниях на витрине печки могут стоить якобы дешевле. Просто комплектация будет не та. Что еще интересного есть в комплектации с печкой? Соответственно, инструкция. Достаточно аккуратная, симпатичная и подробная. Поэтому по ней, кстати, прям всем ознакомиться, те, кто будет продавать, ориентировать. Там все дотошно, нормально, хорошо написано. И вот такие забавные, интересные штуки. Долго не мог понять, для чего они реально нужны. Но это крепление к стене.
вот так. И удлинитель с прямой участок к стене. То есть печка, она в виде столбика. Она, конечно, не подвешивается на стену, но она может шататься, даже прижатая 100 килограммами камня, может оказаться не самая устойчивая позиция. Кто-то может облокотиться, и она упадет. Поэтому, чтобы она не падала, существуют вот такие крепления к стене. По поводу возможностей установки в парильное помещение. По паспорту, если данную печку установить в 10 сантиметрах от сгораемой поверхности, от стен, то эти стены можно не изолировать. По поводу расстояния до потолка. 85 сантиметров до потолка, и потолок, соответственно, тоже можно не изолировать. Поэтому стандартная высота бани 2 с копейками метра. Ставим печку в угол, отступаем 10-15 сантиметров и спокойненько экономим на изоляции. Видим наши красивые деревянные стены и красивую, декоративную, интересную печку. Маленькая особенность. Печка на такой, скажем так, висящей ножке. Плюс по паспорту печку нужно поднимать от пола на 3-5 сантиметров. Поэтому под нее по-хорошему нужна какая-то изоляция, либо маленький подиум. Что еще интересного можно сказать про данные печки? С точки зрения, давайте проговорим расход. Многие люди, собственно, боятся, что электрическая печка 9 киловатт мощности. О, ужас, она съест все мое электричество. Давайте реально посчитаем. 9 киловатт. У нас, допустим, возьмем по максималке 5 рублей за киловатт-час. Соответственно, печка за час съест примерно, ну, грубо говоря, по подсчету мы примерно, если мы возьмем, что 3 часа мы пользовались печкой, съест она до 150, 140, 150 рублей за 3 часа пользования. То есть, как только мы ее растопили, примерно 150 рублей она съела, и все, вперед, можно пользоваться. После этого печка еще и теряет потребляемую мощность, так как она уже нагрелась, и термодатчик не дает, постепенно выключает тены, и печка не перегревает парное помещение, если тратит меньше энергии. Классно и удобно. Соответственно, реально такие печки обходятся недорого. Поставил и пользуешься. Проговорим еще дополнительный такой момент, как пульты. Пультов 3 варианта. Это классический пультик, стоит он 20 тысяч рублей. Есть похожий пультик, который стоит на 10 тысяч рублей дороже, и он может регулироваться по Wi-Fi. То есть он связан с Wi-Fi, а печка уже будет регулироваться с помощью приложения на телефон, ну и таких же кнопочек на пульте. Удобно, хорошо, интересно. Также есть третий вариант пульта, он сенсорный. Там чуть побольше настроек для регулировки и пользования самой по себе парилкой, но дистанционного управления с Wi-Fi там нету. Пульт, собственно, кстати, тоже достаточно симпатичный, аккуратный, выглядит все хорошо и достойно. Что вкупе можно сказать по поводу такого рода печей? Собственно, основной их плюс, действительно, это минимальные базовые затраты на старте. Не нужен дымоход, не нужно большое количество изоляции. Монтаж обходится сильно дешевле, будь то монтаж нашими усилиями, с усилиями наших коллег из печного дела, либо сторонними организациями. Проще эксплуатировать, то есть нам не нужно чистить дымоход, не нужно хранить и подготавливать дрова. Ну, понятно, что электрическая печка не дает нам экспириенса пользования настоящим дровяным прибором, но зато нам дает некое быстрое и понятное эксплуатирование. Как вариант, электрокаменки такие можно предлагать даже в дубль к дровяным печам. Вот вам такой понятный сценарий. Клиент покупает дровяную, классную, дорогую печку. Стоит она у него на даче. Но вот он в пятницу едет вечером на свою дачу. Он осенью замерз, зимой холодно. А приезжать вечером в 10 часов вечера на дачу и топить банную печь уже сил-то особо и нету. А если он купил в эту же парилку электрическую печку, а еще и с дистанционным пультом управления, он ее в пути из дома запустил. Когда он приехал, она у него согрелась. Он пошел, погрелся, кайфанул. А на следующий день уже пошел запасаться дровами и пользоваться своей классной дровяной печкой. Соответственно, классная идея, это интересные печки, сделаны они симпатично и достаточно надежно. Рекомендую к выставке и к продаже.